Свет в конце кредитного тоннеля зажгла Верховная Рада. Недавно там запретили банкам отбирать квартиры за просроченные валютные кредиты. Банкиры возмущены и уже ищут лазейки в этом законе. Алексей Пшемыский выяснял, как все-таки не остаться без жилья. Ну, вот, вот это та квартира, которую я взяла 9 лет тому назад. же вот уже школа, потому что не знаю, что будет. Не знаю, что. Зможу ее оплатить каждым скачком гривни родные стены давят все больше. В 2005-м эту квартиру преподаватель Марина взяла в кредит за доллары. Тогда курс был 5. Исправно платила, даже когда гривня упала до 8. Однако теперь жилье стало непосильным ярмом. На двоих с котом Марина получает половиной тысяч гривен в месяц. Банку нужно платить 4. Я платила до останнего. Я платила останнее. Вы платила в травне и сказала, что больше платить не буду. Я не могу больше платить. Я не могу платить. Я уже в доверие. Не платишь, отдай квартиру. Таких, как Марина, в Украине более 60 тысяч. У многих банки уже забрали жилье. Но и тогда люди часто остаются должниками. Ведь сумма вместе с курсом выросла более чем в два раза. На защиту заемщиков стал парламент. Забирать квартиру у должников временно запретили. Инициатор моратория уверен, теперь кредиты нужно пересчитать по народному курсу перерахунок за курсом на дату подписания угоды. То есть, если это было в 2008 году, то это 5.05, если это в 2009 году, то где-то 7.9 и так далее. А ставка должна быть не больше 9,5%. Но вот киевлянин Владимир с народным депутатом не согласен. У него тоже проблемы с банком. Уже месяц, как он не может вернуть свой депозит я вынужден каждый день ходить, выстаивать час-полтора для того, чтобы получить сумму, равную э, эквиваленту 15 тысяч гривен. Финансисты поясняют, если люди перестанут возвращать кредиты или же их все-таки посчитают по пять, многие банки могут просто разориться. Мораторий должен быть снят, то есть независимо от прочих условий. Ну, иначе мы просто лишимся банковской системы и можно будет забыть о вкладах. Часть э, кредита может быть конвертирована, например, по льготному курсу, часть конвертирована по рыночному. Э, но прощать мгновенно долг с нашей точки зрения нецелесообразно. Пересчитать нельзя платить. Где поставить запятую в этом предложении, должен решить Нацбанк. Там уверяют, знают о проблемах и тех, и других. И в ближайшее время обещают принять Соломонова решение. Алексей Пшемыский, Андрей Костюк, Марина Коваль, Юрий Ковалев. Подробности телеканал Интер.